Привет, опять и привет снова я с вами Настя. Сейчас я покажу вам первый сезон, третья или четвертая там серия была. Ну, я не знаю, короче. Вспомнила... А, нет, не вспомнил. Да, а хотя... Нет, не вспомнил. А я сейчас пока лежу в больнице. А я сейчас в больнице. болею. Особенно болею. И у меня, вы знаете, у меня есть Флора плум обычная одежда, со скутером, вы видели, и текна. Текна. Ну и вот. Ну вообще, у меня скоро появится, у меня сейчас скорее нет, ну у меня сейчас насморк. После того, как у меня насморк закончится, мне появится кукла. Я не знаю, какая то Братс будет или Мокси. Я думаю, ой, мне нравится из кукол Братс э, Школа Монстров и Винкс. Но Школа Монстров у меня нету, Братс одна есть, Жейд, но она не со мной, она дома у меня осталась. Я живу. И я не знаю, какая кукла у меня будет, но я уверена, что это будет Monster High. Или, так что я хотела ее купить. Или Винкс Муза. Я обожаю Музу. Ну, я куплю Винкс Музу Любовикс. Или Муза Балерина. Или Лавампет. Ну, вы напишите. Так. И... и пишите в комментариях потом я сниму отдельное видео про ту куколку какая она у меня будет и это карточка от Flora Harmonix заполнила ее имя 10 лет 10 апреля ну вот у меня уже день рождения был 10 апреля. И я буду, наверное, начинать. Да уж. Жизнь неспроста. Два кресла, чумодан и один диванчик. Ой, тут как-то темно стало вообще. Ой-ой-ой, там темно. Кроватку заправлю. Пойду-ка я к так ней флоре. Наверх. А, Пойду-ка я на второй этаж. К ним. На верхний этаж. Так, лифт. Ой, вообще, ну вообще, да? Ой, девочки, что, что было? у вас тут э, вообще светло, а у меня дома темно. Что? Темно? Да? Во, идите смотреть. Ладно, Так, на ну, можно на твою кроватику садиться? Садись. Я сейчас приду посмотрю, что там у тебя. У-у-у, и вправду тут темно. А там внизу посмотри, где я посмотрела. А мне не темно, меня тут видно. Вот там внизу. Ужас! Темно. Блум. А, кстати говоря, тут вообще темно. Ну, я же говорю, что тут темно. Ну, ладно, побудь у нас. Да нет, не буду. Я должна потом собирать вещи. Ну собери. Не, не хочу. Да, Блум, ничего не бойся. Да вот вы видели, как я, как у меня было так темно, и у вас было темно однажды. Так что пойду я к себе. А то мне что-то скучно стало. Блум, подожди, я с тобой. Идем, Флора. Я уже внизу, Флора, я тебя жду. Ладно, я сейчас иду, переоденусь. Спустя пять часов переоделась Флора. Фуф. Уф. Спущусь по лифте. Блум. Вот видишь, темно. Ой-ой-ой. Садись на диванчик. На кресло? Да. Ой, Блум, как раз я хотела пообедать, позавтракать. Завтракать? Сейчас обед. А... Ну, пообедать. Я пойду наверх, ладно? Ладно, ладно, иди. Мне там страшно темно. Держи. Волосы мои касались на земле. Ну, здесь считай, они -то, тебя касаются. Ну, да. Потом а, да, они ведь еще... Ой, ты, Флора. А, я хочу спать. Спать? Днем? Да. Что, нельзя? Ладно. Я тоже что-то посплю. Спи, спи. Я пойду к ним. Они уже спят, я вниз опять. Я тоже посплю, -ка. Ой, я тоже посплю. Да надо же было такое придумать человеку. Ладно, спать сплю. И не будите меня за. Вечера, наверное, будет. Ой. Спустя десять часов. Ой, пять часов. Блумы флора еще спят. Блумы флора еще спят? Сони. Соня и еще одна Соня. Посижу-ка я пока. Ой, да не могу стоять на одном месте. Ой, проснулась Соня? Да проснулась. Я посижу, я к Зачем? Ну а хочу. Куть. Ты не пошла к Не хочу. Ты сказала, что хочешь. Но теперь не хочу. Наверное, она там еще и спит уже. На первом этаже. Ой-ой-ой. Какая скука. Чата нога. Твоя. Я заберу пока. Ой. Не совсем не смешно. А хотя, да, кто надо мной смеется? Ладно, сяду. -ка. Ой. Да надо же притвориться хоть. Нельзя? Ой, пойду к девочкам. сейчас. Что, ночь, что ли? Я до ночи не спала. Спала до ночи? Я еще хочу спать. Десять часов ночи я хочу спать. Десять часов ночи? Надо спать. Да, мы проснулись только десять. И десять заснули опять. Я еще хотела спать. Я тоже. Спокойной ночи, Флора. Спокойной ночи, Блум. Спокойной ночи, девочки. Спокойной ночи, Флора. Спокойной ночи, так она. Спокойной ночи, Блум. С вами была я, Настя. Я обожаю Звинкс Флору. Ну, я хочу кукуму. Ну, короче. Смотрите мое видео и ставьте пальцы вверх. А кто не поставил, я не ставьте пальцы вверх, а не вниз. И кто поставил пальцы вверх, тому я сниму отдельное видео про мою куколку. А кто поставил вниз, не увидит даже капельки. И сам была я, Настя. До следующего видео.